Привет, дорогие друзья, Милка, и сегодня мы проходим карту. Я ее случайно нашла. Вещи у меня какие-то тут лежат. Ладно, ничего страшного. Всякие вещи, лестницы. Лестницу не буду брать. Сразу из ночного зрения. Ух ты. Я туда его положу. Вещи не буду брать. Ух ты. Понятно. Тут ломаем одни. Понятно. Сразу положу туда все. Молочко выпьем. Я сразу поставлю один блок, вторую трубу. Так. Привет. Я тороплюсь, и вот правило. Но 4. Не ломать блоки, и да, алмазные блоки тебя будут сопровождать. Пока. Вот еще. Тут сюжет есть, но ты его узнаешь в конце. И мы подсказки. Слушайся нас. Пока. Окей. Вернусь, как только заберусь. Вот я тут. Вот меня нет. Корова Милка упал аж с высокого места. Вернусь, как только заберусь. Наконец-то, у меня получилось. 100-я попытка, если что. Тут разгончик. Ничего себе. Тут тоже разгончик нужен. И вот, да. Ладно, я немножечко считерить. Тут написано читерить, но... Как это? Под черным блоком. Понятно. Ой. Ничего себе. Так. Человек по алмазным блокам жил. Водичку. Что-то не то произошло. Дырочка какая-то. Берем 63 кнопки. Мне нравится. Дын-дын-дын-дын-дын. Вниз. По алмазам. Окей. Что это такое? Лабиринт. Не люблю лабиринты. Кнопочку. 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 Фух, если честно, алмазные блоки. Так меня тоже не удивляет. Вернусь, как только заберусь. Я забыла, что снимаю видео, и поэтому вот уже прошло. Было достаточно тяжело. 6 попыток. Даже больше, по-моему. Ой. И земля. Земля, блин. Есть что-то, какая-то надпись. Сюжет. Тебя заточил злой маг. И если ты не пройдешь, он тебя съест и пожарит. Тебе надо торопиться, а то времени мало у тебя. Беги. Окей, бежим. А это легче. Вот всего лишь. Спасибо, что прошли, и пока опять. И переходим к другой карте. Вот вторая карта. Начало. Привет.
Спасибо. Так, правило на 4, только чуть-чуть. Не ломать блоки, не ломай. Слушайся нас, мои подсказки. Ах, да, тут еще 2 входа. Предупреждение, тут есть барьеры, невидимые блоки, есть паутина, и все. Алмазные блоки тебя будут сопровождать. Значит, тут первый вход. Нет, мне вот этот привлекает. Вход. Там высоко. В принципе. Там курица бегает он. Там курица. Точка появления задана. Спать можно только ночью. Ну, это легенький погурчик. Точно ничего нет. Прыгай. Уже стоит. Вот так вот все. Все. Оцени, пожалуйста. 3, 2 и 1. Тут я просто вижу, тут вот видно где. Вон. Ой. Я случайно. Спасибо. Понятно. Переходим ко второму входу. Кстати, помните, здесь был цыпленок, а стала курица. Что это? Кстати, я такая маленькая. Ой, я в блоке застреваю. Крутяк! По лесенке вверх. Тут невысоко, в принципе. Ой. Что будет? Это текст. Как я так делал? Ой, тут невидимые блоки, ладно. Поехали. Тырын-дын-дын-дын. Парим. Тырын-дын-дын-дын. Парим. Не случайно. Кстати, прикольно. О, кому-то не повезло. Шитпоинт. Точка появления задана. Спать можно только ночью. Это же невозможно. Невозможно. Хи-хи. Хи-хи. Биотики. Та-да-да-да-да-дан. Ну, иди, не бойся, я боюсь. Я не хочу. Нифига себе, я в паутине. Супер маленький лабиринт. Туда иду. Вот тут дверка стоит. Так, лесенка. Иди по краю. Ага, я, значит, вижу, вот видите, вот невидимые блоки. Мы идем. Пройди паркур еще раз. Потом по лестнице прямо вверх. Окей. Прям для вас пройду, чтобы вы потом не говорили, я не проходила. Опа, она. Лесенка, кстати. Ой. Извините, что не показала, просто забыть. Я забыла опять. Я вижу тут табличка одна. Спасибо и спасибо. Вот еще вот табличка. Оцени меня, пожалуйста. Точку там сам. Ты молодец. Спасибо. Да не за что. Ну, а если вам понравился видосик, не стесняйтесь, ставьте
Ну а если понравился видосик, не стесняйся, ставь лайкосик и подпишись ты на канал. Всем спасибо за видосик и аливердерчик.